Всем привет, друзья! Пришел я на свою поляну, немного тут прибрался, сложил дрова, уже оттаяло тут все. Вот, решил, думаю, все равно дома заняться нечем, думаю, схожу, да посмотрю, как тут. Вот. Сейчас уже вечер, 7 часов вечера, дома не сидится. Вот. Сейчас через недельку тут уже все растает. Я думаю, можно будет окончательно все тут убрать. И буду искать место под новое кострище, чтобы сделать такую типа беседки. Что-то типа беседки. Ну, где, короче, можно было укрыться от дождя, там, от снега. Вот. Птицы уже поют, уже тепло на улице. Сейчас пойду посмотрю, как там дела обстоят. Там тоже кострище есть. Сейчас пойду посмотрю. Все, я все посмотрел. Немного навел порядки. Сейчас возвращаюсь уже домой. Да, возвращаюсь домой. Может, на выходных. Там уже снега поменьше будет, я думаю. Можно будет сюда прийти и уже наводить тут порядки.